Я не покину город мой, венчанный трауром и славой, где каждый камень мостовой свидетель жизни величавой, где каждый памятник воспет стихом пророческим поэта, где Пушкина и Фальконета вдвойне бессмертен силуэт, и променять забытье за тишину в глуши бесславной, тебя, наследие мое, мой город великодержавный. Нет, это б значило предать себя на вечное сиротство, за чечевицы горсть отдать отцовской крови первородство. На крыше пост гашу фонарь. У эти розовые ночи я белые любила встарь, страшнее эти и короче. В кольце пожаров расцвела их угрожающая алость. В ней все сгорит, сгорит дотла все, что от прошлого осталось. Но ты, бессонница моя, без содрогания и риска, глядишь в огонь небытия, подстерегающий так близко. Завороженная глядишь на запад, зарево Кронштадта, на тени куполов и крыш. Какая глушь, какая тишь! Да был ли город здесь когда-то? Наш город снег до пояса закопан, и если с крыш на город посмотреть, то улицы похожи на окопы, в которых побывать успела смерть. Вагоны у пустых вокзалов стынут, и паровозы мертвые молчат. Ведь семафоры рук своих не вскинут на всех путях, ведущих в Ленинград. Луна скользит по небу одиноко, как по щеке холодная слеза, и темные дома стоят без стекол, как люди, потерявшие глаза. Но в то, что умер город наш, не верьте! Нас не согнут отчаянье и страх. Мы знаем от людей, сраженных смертью, что означает смертью смерть по прав. Мы знаем, клятвы говорить непросто, и если в Ленинград ворвется враг, мы разорвем последнюю из простын лишь на бинты, но не на белый флаг. Сплошным сугробом город завалило, студеным ветром выдуло дома, но сквозь морозом камни прокалило зловещая блокадная зима. И над Невой, где львы застыли хмуры, где ветер бьет в гранит на берегу, мальчишка лет 12 понурый сидел, раскинув ноги на снегу. Он только что поднялся по тропинке от проруби, черневшей на реке. И вот упал, и горькие слезинки жемчужиной скатились по щеке. Смотрел с тоской, как из упавшей фляги лилась с трудом добытая вода. За каплей капли драгоценной влаги под снегом исчезали без следа. Напрасно он карабкался упрямо, не думал,
что два шага до беды, а дома ждет его больная мама, а у него ни силы, ни воды. В глазах тумана стелится дремота, да в горле комом давит горячо. И вдруг мальчишка чувствует, что кто-то трясет его упорно за плечо. Ты что, сынок, тебе нельзя сдаваться, как можно и замерзнуть на снегу. Вставай, сынок, ведь мы же ленинградцы. Давай тебе немного помогу. Иди, Шишко, не надо торопиться. Держись поближе к стеночке, милок. Я отдохну и зачерпну водиц. А ты иди, возьми мой котел. И мальчик шел, и шел тихонько к дому, туда, где ждет его больная мать, а друг его, спаситель незнакомый, упал на снег, чтобы уже не встать. Был день как день, ко мне пришла подруга. Не плачь, рассказала, что вчера единственного схоронила друга. И мы молчали, смея друг друга. Какие ж я могла найти слова? Я тоже ленинградская вдова. Мы съели хлеб, что был отложен на день, в один платок закутались вдвоем. И тихо-тихо стало в Ленинграде, один стуча трудился метроном. И стыли ноги, и томилась свечка вокруг ее слепого огонька. Образовалось лунное колечко, похожее на радугу слегка. Когда немного посветлело небо, мы вместе вышли за водой и хлебом и услыхали дальние канонады, рыдающий, тяжелый, мерный гул. То армия рвала кольцо блокады, вела огонь по нашему врагу. По радио дали тревоги отбой, пропела покои знакомый гобой. День странно тихий, он такой, каким давным-давно уж не был. И мы как воду пьем покой непотревоженного неба. Окно раскрываю, и ветер влетает, и музыка с ветром, и я узнаю тебя, многострунную бурю твою, Чайковского стон лебединый, шестая, по-русски простая, по-русски святая, как родины голос, не смолкший в бою. О, город мой, дышать невольно, в лицо мне веет ветер твой. Что ж, мне не весело, а больно глядеть в просторы за Невой и думать пристально, бесцельно о тех, кого я не верну, кто пал за Пулково, за Стрельну, за нас, за эту тишину.